Вітаю з вами зірковий коктейль. Наш гість сьогодні раніше працював таксистом, але тепер він соліст, шансон гурту, «Рождество». До нас на гостини завітав Геннадій Селізньов. Вітаю вас! Добрий день, добрий вечір, черкаси. Вы в Черкасах уже не впервые, чем вам запомнился наш город, а наши зрители. То вообще замечательно, да. Мы его вот по, по тому разу э, у нас был тур, да, и, Ну, вообще везде был, да, но здесь особенно какой-то. Может, не знаю, какой-то, то ли зал новый, ну, атмосфера классная была. Mm -hmm. вот, город мы не успели посмотреть, потому что мы как бы на колесах. Вот, mm -hmm. Мы вчера в Киеве играли, вчера в Брянске работали, да, и еще Вот мы только-только приехали. С корабля Да, с корабля на бал, то есть сразу на сцену. Вот недавно, 21 ноября, все ваши фанаты увидели презентацию клипу к песне «Знаешь, так хочется жить». Нет, клип на песню «Так хочется жить» – наш официальный клип, который мы снимали, значит, да. Кстати, вот Ирина Поминка, это наш представитель, да, тоже из Европы, да, с ее легкой руки пошел клип, да. Это режиссур, то есть она сопродюсер, да, это то, что мы снимали. А 21 ноября то, что мы один полиции, был в Москве, да, угу. это не клип, это Нет? клип, который Господь Бог сотворил. Почему да? Ну, потому что... Вот это вот клип, там, где дети, да? Там, где вот вы с гитарой. Нет, это, это, официальный. это официальный клип, который, да. да, это наша там философия вложена, как бы саму песню, вообще угу. все, да. А то, что из Кремля, который сейчас есть второй, это просто видео из Кремля, да? Угу. Ну, где там наш президент так расчувствовался. Боже. Да. Ну, да. И... Как, как вы вот так вот <laughs> смогли? Это оттуда. Да? Ну, конечно. По идее, там, минута молчания, как бы, была, она была запланирована на конец песни, где там... Во-первых, там, там другая ранжировка. Это в таком варианте песня прозвучала один раз только в Кремле. Uh -huh. Потому что там были задействованы хор, МВД, оркестр. Это была другая немножко аранжировка, была сделана именно для этого мероприятия, как Реквием звучало. Да? Uh -huh. И поэтому там на видеоряд очень сильный, мощный. Я всегда благодарю во всех интервью сейчас, всех тех людей, которые приняли участие. Потому что, ну, конечно, сама, сама песня да, звучит так, как народ ее любит, да. Но там была... Как сказать, это работа многих людей. То есть кто оформил сцену, видеоряд, который был сзади, mm -hmm. сделан. И просто режиссура где что мы выступали третьи. Мы третий выступали, mm -hmm. да? А то, что произошло, как правило, люди стоят в конце концерта и программы, mm -hmm. потому что, ну, когда зал встал, начал вставать, оттуда, так вот сверху, то есть мы стояли на сцене, пели, мы сами не могли понять, что происходит, потому да? что там около 7 тысяч народу начинает так вот на тебя как волна такая идет, представляешь? Что последний, в общем, стоит, там, там с президентом все. А минута молчания должна была быть в конце, если там э, будет, ну как бы витроном, mm -hmm. дук, дук, дук. вот там должен был зал встать. А зал, стал себе, а зал стал сам по себе в середине песни. И это было есть Когда мы оттуда выходили, мы два дня себя прийти не могли. Очень непонятно, что произошло. Но произошло, наверное, то, что должно было произойти. Произошло все по Божьему велению. То есть, произвучало именно так, как должно было, наверное, прозвучать эта песня. Да? Ты знаешь, так хочется жить. пишут в газете Взять и все раздарить Жить, чтобы помнили дети Вот как вы думаете, почему именно так хочется жить? Вот так принялась публике? Потому что все хотят, наверное, жить и успеть при жизни любить, творить, желать добра не успевать. Наверное, из-за этого. Потому что ну, песня сама написалась у меня далеко не лучшие моменты моей жизни. Я потерял всех близких в свое время, поэтому было все для них. Uh -huh. И, а это же никому не чуждо, да? Когда так творишь, если сначала… Да, По-любому, наверное, человек, когда да, пишет, да, сначала должно «мне» понравиться. Да? Если «мне» нравится, то найдется еще один на всей планете, кому еще понравится. Если их будет двое – бу, это вообще счастье. Вот, и поэтому а история этой песни, она вообще такая э, непростая. То есть, я в свое время, она, когда было написано, и у нас был там, ну, по тем временам мы еще начинали, э, э, ну, как-то пригласили все продюсеры там, при его, ну, скажем так, недальновидности, она просто целый год пролежала в столе. То есть mm -hmm. народ бы мог ее узнать еще раньше. Mm -hmm. вот. Ну, нужно, наверное, было вот это, да. Не, не просто так. Когда и она, было? кстати, стрельнула потом, между прочим, на Украине, а не в России. Mm -hmm. Потому что на студию приезжали мои друзья с Кирчи, ребята там есть. Там раньше в студии, когда собирались, у нас репетиции идут. Еще была такая ну, барная зона, и мы приглашали там друзей иногда, когда репетируют, то есть понимаешь, люди сидят там, отдыхают, выпивают, а мы репетируем. Да? То, есть мы там, то есть это интересно же, да. А еще когда только все начиналось, да, они там, ну, там на болванку, знаешь, ну да, дай, дай это Только для себя, только в машину. Ну, такие, ну ладно раз дали, а потом мне уже звонят, там ребята с Украины, говорят, тут из окон уже говорит, гремит все, представляешь, она уже полгода в эфирах стояла, там рингтоны качали. Мы даже знать не знали еще. Я, когда слушаю вашу песню, мне кажется, что она как второе дыхание. То есть, когда слушаешь ее, хочется дальше жить, хочется творить. Вот интересно, что вы делаете, когда у вас опускаются руки, когда у вас пессимистичное настроение? Ну, я стараюсь, во-первых, чтобы меня не, не опускали, да. Такой, с таким настроением стараюсь тоже бороться. Хотя бывает, да. И мы все люди. Вот. По-разному. Я иду или к друзьям, или перечитываю те записки, которые мне дают. Люди пишут на концертах, на которые я отвечаю. Их уже там очень много. Где И... они у вас хранятся? У меня специальный дом есть такой э -э -э шкатулка, такая большая, мне подарили. Угу. И там я вот эти все такие реликвии аккуратно все разложены. У меня да, вот, записки, которые я собираю. Потому что, допустим, берешь, там, раз записки, там, год назад, и ты смотришь, аж, о, нифига себе, там, мы были год назад, там, угу. где-то, вот, там, люди, там, писали, и самое интересное, смотреть, на чем они написаны, то есть, это, ну... И, и на чем? Вообще по-разному есть, есть на товарных чеках, есть даже на бюллетнях. Да ладно? Это, ну, понимаешь, там, человек под рукой в зале, там, сидит, да, там, вот, да. Киеве, тут, вот мы как последний раз сейчас выступали в Киеве, но там народ, наверное, вообще. Я благодарен ему, конечно, да. И он там записки, личные вопросы, да. А там давай песни заказывать, а поздравить с днем рождения там со сцены. То есть мы там по полчаса стоим, читаем, значит, То ну, есть там, записки доходят к вам, вы их читаете непосредственно на Ну, все. попели, да, потом берем, читаем и отвечаем угу. на вопросы, да. И ещё, как бы такая игра с залом шла, в вот общем, вот мы сегодня попробуем здесь, посмотрим, какая здесь будет активность. Такой интерактив. Ну, потому что э, смысл какой всего... Хочется общаться с своей публикой, да, которая тебе приходит на концерт. Если же приходят люди, ну, по, есть, конечно, вообще новые люди приходят, которые, ну, uh -huh. просто, там, да, вот, пригласили, они потом, а, а есть люди, которые уже ну, нас знают, знают, да, приходят. Да. И, разумеется, там, когда мне пишут ВКонтакте, ну, там, на сайте да. То есть вы, вы есть с Да, конечно. Да. Вот. Я просто не всегда успеваю все ответить людям. Да, а mm -hmm. есть вопросы, которые реально интересные вопросы у людей. Да, и поэтому, когда стараемся это сделать, приблизить да, во время концерта, есть возможность да, задать его напрямую, да, конкретно. Mm -hmm. да, и это, в общем, мне нравится. Название группы было придумано не случайно, потому что коллектив создавался накануне Рождества. Случалось ли с вами что-то необычное? Был момент, когда меня нашел друг, с которым я не виделся, 25 лет. Кстати, тоже был на Рождество, был в том году. Uh -huh. Мы вместе служили, он сам с Евпатории, вот, Но я, я бы искал, главное, по Евпатории, через своих там знакомых. Uh -huh. да. он оказался, что давно женился живет в Москве. Представляешь? Uh -huh. И его дочь, она, она ну, случайно там как-то... Она... А, нет. Получилось так, что он слушал ну, наши песни, но... Не знал. Да он попросил дочку узнать, кто это поет. Она ему приносит говорит, вот там такой-то, такой-то. <говорит> и он потом, в общем, короче, у меня находит, он говорит, я догадался, что это ты, да, ну как-то вот. По вот, голосу или император? Ну, по голосу как-то. Ну, не знаю, может быть, что-то здесь. Мы очень сильно ну, прошли там огонь и Крыма, вот медные трубы. <говорит> а потом в 85-м году, как-то в 86-м, ну, как пути разошлись, да. Его <говорит> <вот. говорит> вот с того времени не виделись. Вот интересно, как вы отмечаете Рождество? Да для меня лучший праздник, это если я на работе, скажем так, да, я люблю делать это на сцене, ну, как бы нести радость, то есть, ну, во-первых, я это не считаю, что это моя работа, да, ну, по какому-то определению работа, а по большому счету для меня это уже праздник, то есть я, я счастливый человек, я делаю то, что любил делать всю жизнь, да, Только теперь я это делаю своими друзьями и еще плюс, как бы так, с Божьим благословением людям нравится, то есть, это просто... Поэтому лучше работы, лучше праздник, это если мы где-то работаем. А так, если нет, то дома. Сейчас предлагаю вам поиграть в такую игру. Представьте, что существует коктейль под названием Геннадий Селезнев. Вот интересно, какие ингредиенты должны туда войти? Первый, наверное, ингредиент, да, это святая вода. Почему вот так этот Это твой выбор свой. Ну, и во-первых, объяснимо, да, не тухнет, не прокисает. Ну, как эликсир, правда, какую то рано заживляет людям, да. Если это с верой все делай, поверь, твои воздастся тебе, да, то, скорее всего, это будет святая вода. Потом я, наверное, взял бы какой-нибудь, э, такой, знаешь, альпийский снег какой-нибудь с гор, чистый-чистый, да, такой вот, чтобы человек вот прям вот пил. Ну, да, такой, да. Скорее всего, еще бы, наверное, сделал бы какую-нибудь какую ромашку пылевых цветов. Uh -huh. Я романтик в душе, да. И какой-нибудь еще бы, наверное, эликсир правды туда бы влил бы. Uh -huh. вот. Такой, чтобы такой коктейль должен быть, знаешь, чтобы ты начал пить, и ты понимаешь, что тебе хочется еще его пить, да. Чтобы он нес какой-то такой рассвет приятный. Вот, ну, и немножко, конечно, если так вот. Их, по нашим перчика чуть-чуть положил бы. Вот. Но в основном, как бы такие градиенты у меня были. бы еще бы, конечно, лучик солнца. То есть я за то, что всегда все заканчивалось хорошо. За то, что всегда был рассвет у всех замечательный, и вечер замечательный был для людей. Потому что чем больше счастливых людей, радостных, тем легче жить самому. Поэтому, когда у меня у друзей или там неважно, какие-то новые покупки, новые приобретения. Я радуюсь за людей безумно, потому что на одного человека стало больше, понимаешь, меньше завистников, там еще что-то. Да. У меня такой подход к жизни, скажем. Вот. Потому что серых будней, как, их больше, да. И поэтому наша задача, наоборот, вот, наносить радость, да, чтобы пришел человек на концерт, ему понравилось, ему захотелось снова прийти. Вот. В общем, вот так. Спасибо вам большое. Спасибо За вам. такой, вы знаете, глоток вот, жизни, радости. Я желаю, чтобы у вас все всегда складывалось хорошо. Будем стараться, да. Вот. Спасибо вам огромное, что пригласили всем Черкасам звездному коктейлю процветать, побольше артистов, хороших к вам приезжало со всей планеты, со всей. Чем больше, тем лучше. Почему? Потому что если есть такая возможность, чтобы они сюда приезжали. Это значит, есть такая возможность людям ходить на этих артистах. Просто так, никто никогда не приедет, да, допустим, кто-то извлекает. Угу. Спасибо вам большое. А я находа сейчас с вами была программа «Зерковый коктейль», и мы встретимся с вами ровно за тиждень. Бывайте!